14 февраля около 18 часов на спецлинию 102 поступил звонок о том, что возле дачного кооператива «Волна», который находится в микрорайоне Варваровка, центрального района города Николаева, обнаружена женщина с множественными ранениями ножевыми. После этого скорая забрала данную женщину в доSM5 где в реанимации осуществлялась помощь. По приезду на место происшествия было установлено, что данную женщину нашел сосед, который выходил из дома, увидел ее и затем вызвал скорую. Сначала эта женщина не была установлена, поскольку при ней не, не хватало ее полностью всех личных вещей, которые могли бы свидетельствовать о ее, говорить о ее данных. Эти женщины между собой не были знакомы. Конфликт завязался. Обе, обе были в нетрезвом состоянии. Э, спонтанно возникший конфликт, который перерос в такие трагические события. После э, поступления сигнала и проверки, э, который нашел свое подтверждение, следственным отделом Центрального районного отдела э, Николаевского городского управления МВД Украины Николаевской области было начато уголовное производство по статье 115 э, э, убийства. Значит, санкция за особо тяжкое преступление предусматривает лишение свободы от 7 до 15 лет. Сотрудниками уголовного розыска Центрального райдела милиции в ходе проведенных оперативно ростных мероприятий вот, была установлена и задержана э, гражданка уроженка Херсонской области, которая, которая доказана причастность к совершению убийства. Расскажите, сколько вам лет и где вы Уроженка чего? Где проживаете? У меня было 12 января 18. Расскажите, за что вы задержаны сотрудниками милиции? Вы не знаете? Нет, не знаю. За убийство? Как произошло все, когда? 14 -го. Ну, вы с ней поругались, да, наверное? Да. Ссора была. Пили что-то в этот день? Да. По поводу всего произошедшего, что вы думаете, раскаиваетесь? Да.